Ребята. Быстрее бежи. Все алмазы развали. И алмаз оставьте. Ребята, я получила бесплатные алмазы. Шикарно. Ребята, еда. Так, это шикарно. Извините, что я уже начала видео, когда я уже прокачанная. И просто у меня видео остановилось, у меня вообще ничего не сработало. Ну, посмотрите. Сейчас проверим миф, что будет, если положить уголь. Он там растопится? Нет. Вот, целый. А что будет, если положить туда еду? Так, вливаем. Так, ложим. Ну вот, стейк, он еще не пожаренный. Ложим. Реально, ребята, кушаем, все. Нет, уголь надо забрать. Ребята, это просто шикарно. Бензин. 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 Это шикарно. Еще бандаж. Не вратит как-то по бандажам. Тут просто взялись. Ой. Я вообще сюда пришла, чтобы... Ребята, что это? Ребята, что это? Почему? Тут это все заспамилось. Я тут не все взяла. Я вернусь. Сколько у меня? Тут кусты. Ёбаный. Ставим. Не, они зачем, ребята? Что это с обновлением? Обновление просто зависло. Что творить? Ребята, что это? О, цветочек. Короче, делаем базу, из которой надо удалить. Ой, повернулась. Удалить. Место. Удалить. Наконец-то избавился. Смотрите. Боже, это просто... Я обязана выложить это видео. Господи. Что тут творится? Ребята, посмотрите, как это выглядит. 4 минуты. Ребята, я продолжу, когда будет что-то получше. Я продолжила видео. У меня все тут лагает. Вы знаете, вот откуда он у нас доходит. Смотрите, наша черта.
У нас почти до лагеря. У нас вот такой большой у нас, блин, лагерь. Посмотрите. Сейчас. Вот. Уже у меня виснет уже все. У нас даже вот этот дом теперь за лагерь. Где мощные сумки такие? Опять открываю. Колна и... Только два? Все? Блин, жалко, ну ладно. Господи, как виснет. Посмотрите, что у нас тут. О, еще один. А, нет, тоже трое. Ребята, посмотрите. Боже мой, сколько тут всего. Раз, два, три. А чего я смотрите? На меня хочется один, у меня уже такая броня, ну блин, ребята, как жалко. Ладно, я продолжу, когда будет еще эпичнее что-то. Ребята, будем строить мою зону. Так, окунаем это. Так. Что еще тут можно? Так. Вот это вот тут, это вот тут. Такая мини-челзона. Вот такой крепоч. Господи. Вот такой. Как? Огонь потушим. Уху, дальше будет начаться наше веселье. Да, обкакалась. Вот чуть-чуть. Ну все, обратно восстановили наш огонь. Ну, ладно, продолжу, когда построю свою чилзону. Ну, ребят, посмотрите, какая у нас чилзона. Конечно, она некрасивая, потому что это я строила. Ну ладно. Вот у нас уже здесь посидеться. Вот мы уже тут сидим. А вообще тут кайфово. Ребята, посмотрите, я что новое нашла. Вот такое мясо. Едим. Она ничего не дала. Это как обычное мясо. Ребята, у нас очень большие проблемы с костром. Уже 20-й день мы выживем тут 100% больше дней. А тут голод. Ну, с голодом у нас проблем вообще не будет. Ну ладно, продолжу потом. Ну, ребят, мне кажется, мы уже закончили эту базу. Давайте покажу ее. Хочу съесть. Мяу. Ну, короче, у нас тут чилзонation. И на постоянно все-таки появляется тариф.
И что мне выпадает, ребята? Меч! Ребята, тут меч мне выпал. Это прикольно. Короче, буду тратить. Вот это. Место. Меч. Место. Да место ты. Ну и это место. Побежали, ребят. Да что там уже шарик делают? Что они творят? Лазерный меч вообще отпад, ребят. Пойдем залутывать замок культистов. Ну, походу, мы это будем делать во второй части. А? Помогите. Ребята, как вы любите видео? Всем пока.